Сегодня поговорим о координатах. Координаты позволяют точно построить объекты геометрические в зависимости друг от друга на необходимом расстоянии, в необходимом положении. Есть такие способы точного построения. Первый называется метод абсолютных координат. Вот здесь в левом нижнем углу у нас есть две оси y и x. Точка пересечения этих осей это будет абсолютная отметка 0, 0. И если мы вводим, например, с помощью метода абсолютных координат, то мы отсчитываем именно от этой точечки. Смотрите, я выберу команду отрезок. И на первую точку, чтобы указать ее положение, в командной строке записываю 50, допустим, 60, Enter. Это начало. Видите, вот начало здесь есть. Дальше записываю вторую координату второй точки 80, 120, Enter. И смотрите, что у меня получилось. У меня получился отрезок, который имеет координаты те, которые мы указали первой точки, координаты, которые мы указали второй точки, относительно вот этих осей координат. Вот в чем смысл абсолютных координат. Так мы можем построить абсолютно точно геометрический объект. Теперь его удалим. Дальше метод относительных координат. Значит, он заключается в чем? Значит, мы должны указать точку и записать так. Собака, например, 120, 60, Enter. Это означает смысл построения в чем? Что мы указали точку. И координаты вот этой второй точки мы отсчитывали вот от начала, от первой точки. То есть вот эти координаты это относительно первой точки. Вот в чем смысл относительных прямоугольных координат. Есть еще метод, который называется так. Это метод относительных полярных координат. Для того, чтобы построить относительно этой точки прямую под заданным углом, необходимо в командной строке ввести собака, дальше, например, 120 и значок угла 30, Enter. И смотрите, что здесь произошло. Относительно вот этой точки построился отрезок длиной 120 миллиметров, под углом 30 градусов. Вот так задается у нас координаты с помощью метода относительных полярных координат. Конечно, вы скажете, может быть, это трудно запомнить, или не всегда это нужно. Может быть, да. Можно и делать это все и попроще. Например, если я строю отрезок, указываю начало, указываю конец, и вы видите, мне здесь подсвечивается и показывается его длина и, соответственно, угол относительно горизонтали. Вот я щелкнул и построил. Зачастую строятся именно так, без всякого указания координат. Дальше, значит, координаты все время отслеживаются и показываются. Вот вы видите, вот здесь внизу показывается все время положение. Вот видите, я что не строю, то у меня показываются координаты, их координаты. Относительно чего? Вот относительно этих осей, y и x. Они все время показываются. По умолчанию их нет здесь. Для того, чтобы показались эти координаты, то надо что сделать? Здесь включить, вот галочку поставить, координаты. И тогда они еще показываются. Даже здесь еще сразу надо поставить галочку вот тут, динамический ввод. Появится вот такая кнопочка, ее тоже по умолчанию нет. Эта кнопочка позволяет нам что? Вот смотрите, когда она включена, эта кнопочка, она нам показывает, что мы делаем.
И здесь есть с правой стороны списочек, следующая точка, например, или стрелкой вниз я могу открыть списочек и, допустим, нажать «Отменить». Это очень полезный инструмент, и я советую его обязательно использовать. Мы можем выключить динамический ввод, тогда посмотрите, что будет. Я буду строить, например, отрезок, и мне ничего не подсказывается. Ну, это не всегда удобно. Есть сложные команды, где надо было бы видеть, что мы делаем. Вот что касается ввода. Возникает мысль, а нельзя ли тут иметь сетку такую, чтобы по сетке строить координатную? Можно. Вот она, сеточка здесь, она выключена, можем мы включить. И вот мы эту сетку здесь имеем. Но смотрите, вот клеточки эти имеют размер. Настроить размеры и все, что касается сетки, можно здесь, отображение сетки, щелкнув правой клавишей параметры сетки. И вот здесь, видите, можно настроить, какой шаг привязки по оси должен быть. Если мы включим шаг привязки, здесь режим 10 мм, то наш курсор будет прыгать по уголкам клеточки. Да? Ну, то, что, наверное, не совсем удобно. Можем поменять шаг сетки, поменять, ну, не 10 мм, меньше поставить. Можем тут включить, поменять полярное отслеживание, объектная привязка 3D. Но целесообразно, если вам необходима сетка, включить просто сетку, а шаг привязки не включать. Иначе, если мы включим шаг привязки 10, то смотрите, что будет при этом происходить. И видите, я не могу поставить курсор так, чтобы он стоял посредине клеточки. Он прыгает только по уголкам. Да? Конечно, можно сделать что? Можно поставить, например, шаг сетки равный 1 мм. И это будет более-менее удобно. Да? Но в этом случае лучше вообще не ставить его, для того, чтобы чертить так, как нам необходимо, без шага равного, там, например, 10 или даже 1 мм. Привязки включать, мы о них отдельно поговорим. Нужно необходимые минимум для того, чтобы строить геометрические объекты точно. Я привязку отображения сетки выключу и оставлю здесь оси наши с началом координат и два вот этих элемента. И теперь подведем итог. Ну, удобнее всего для точного построения пользоваться, наверное, методом это, если точно необходимо, абсолютных координат. Ну, а на практике удобнее всего, например, строить с использованием включенного метода динамического ввода объекты, которые нам необходимы. Это почти все элементы позволяют построить точно. Все на сегодняшний день.